Какая хуежа. Всем добрый день. Это я, инопланетный меховой гондон. Я к вам перелетел на мохнатой шерстяной тарелке. Здрасте. Ой, жираф ебаный, куда пошел? А еще я снова начал качаться. Скоро будет вообще пиздец, меня машина, блядь. У меня один анекдот есть, но он немножко пошлый. Говорит, папа, у меня сегодня первый секс был. Да, ну и как тебе, сынок? Да нормально, только жопа болит. Ай, не могу, извините.